Падение режима Асада. Короче, что на этот день известно? Асад в Москве запросил политическое убежище в России, соответственно, вся его семья там. Куча видео в ТикТоке, в различных других социальных сетях по поводу там захваченных аэродромов, значит, и всего прочего. То есть все, что у Асада было более-менее приличного в виде вооружения, скорее всего, уже давным-давно эвакуировано через загружено вот во всякие эти баржи там и так далее. Все это едет уже в Рашку. Все самолеты, которые, значит, более-менее были современные, все это в Сирии уже нет. ПВО и все прочее, все это выведено, естественно. То есть все это окажется в Украине. И соответственно, ну там, понятно, долгая история, долгая система переговоров. Там, значит, Асада перестали поддерживать во Франции, судя по всему, потому что режим алавитов исторически был профранцузский, так скажем, потому что Сирия после раздела Османской империи, она оказалась под протекторатом французов, и французы там довольно мощное влияние имели. Многие даже не знают, что там, ну, допустим, средний класс французов, они любили там, скажем, в 2008-2009 году съездить на субботу-воскресенье попить кофе в Дамаск. Типа, ну, такая тема была. Ну, то есть, у кого лишняя копейка была, то есть, на субботу-воскресенье ездили кофе попить, короче, вот. Ну, это как если бы там какой-нибудь, вот, представьте, буритошка с вашей деревни, короче, ездил бы, например, в Шанхай, для того, чтобы отведать там каких-нибудь креветок, короче, или попить маутай какой-нибудь. То есть, примерно такой уровень достатка. Но, поскольку режим алавитский, он держался исключительно на тотальном уничтожении, да и это, в общем-то, не первая система геноцида, которую они там применяли, вот эти знаменитые бочковые бомбы там и так далее. Огромное количество суннитов погибло, но в этом отношении пришла на помощь война в Украине. Почему? Потому что все те протурецкие группировки, прокси, которые были, они отплыли на турецких судах Украину, там воевали. Конечно, какая-то часть погибла. Вот этот, я долго не понимал, что за башкирский батальон там воюет в составе ВСУ, а это, ну, русскоязычные просто, там, я не знаю, башкиры и так далее, которые являлись просто турецкими прокси. И, собственно, на них вот эта вся была ориентация. Безусловно, повоевав в Украине, приобретя уже, ну, то есть, кто такие были оппозиционеры? Ну, это просто люди обыкновенные, которые жили, которые восстали, взяли оружие в руки. Конечно, никакого обучения ничего не было. Даже начальной военной подготовки. Поэтому там всякие вот эти представители ИГИЛ, там турецкую оппозицию, сирийскую оппозицию практически замучили. Там произошел массовый ребрендинг. Естественно, там свозили на смотрины, значит, умеренных, так скажем, джихадистов, так называемых, да. Ну и все, то есть это уже, так скажем, когда, ну, то есть понятно, почему такое произошло, то есть начались договорники еще давным-давно, потому что такое количество там техники, да даже того же золота, ну, видно просто по бункеру, в котором, по дворцу и по бункеру, в котором сидел Асад, видно, что там только, ну, остались, так скажем, чехлы, ну, какая-то позолота осталась, там что-то совершенно не особо ценное, потому что, ну, не видно, что там оппозиция захватила какие-то склады со слитками золота, там, с какими-то долларами и так далее. То есть все вычищено планомерно. То есть в течение последних 2 лет режим Асада, он, видимо, выводил не только денежные средства, которые были в Госбанке
Центральном банке Сирии, но еще и выводили то, что награблено, то, что в виде физической массы существует. В связи с этим, ну, значит, будет реализован этот проект по доставке, значит, газа через Сирию в Турцию. Турция приобретет, естественно, энергетическую безопасность, а учитывая то, что там русские тоже кинули трубопровод, короче, в Турцию, так в Турции ждет вообще мощнейшее экономическое развитие. То есть, и в этом отношении, естественно, там немецкий бизнес уже думает, где бы свои там энергозатратные предприятия локализовать. Например, не исключено, что банкротство вот этого Volkswagen и так далее не за горами. И мощные большие производства Volkswagen, они просто переедут куда-нибудь в Турцию, короче. А учитывая достаточно большое количество турок немецкого происхождения, так скажем, ну, то есть такой своего рода рокировка такая своего рода будет. Далее, в связи с этим возникает вопрос, вот я вчера прочитал на интернет-страничке своего бывшего работодателя о том, что проходило недавно совещание в Министерстве внутренних дел Польши, и там основной вопрос, который задавали, насколько сильно Польша готова принять новую волну беженцев. Понимаете, да? То есть МВД, оно бы не стало проводить такое мероприятие, если бы они не знали чего-то, чего не знает, ну, основная масса населения. Для чего это совещание проводилось? Очевидно, что Украину будут сдавать, и вот эти все патриоты, так скажем, которые воевали, которые за Украину и так далее, они окажутся не нужны в Украине. Естественно, это вызовет снова новую волну беженства. Ну, а беженство уже будет другое. То есть патриоты Украины будут спасать свои семьи. Банально, потому что те же самые СБУ там и все прочие, значит, организации, они будут теперь их душить, патриотов Украины, потому что патриоты, они, ну, не смогут откатиться назад, у их побратимы погибли там и так далее. То есть там не произойдет система. Но вот режиму, значит, коррупционному режиму Украины будут нужны, так скажем, неактивные представители, потому что Путин добился своего, Украина теряет сейчас независимость. Да, там вполне возможно будут войска НАТО стоять, но Украина, скорее всего, не вступит в НАТО. Да, будет безвизовый режим, но это отсрочивает на 15, на 20, а то и на 30 лет вступления Украины в Евросоюз. Безусловно, вступление в НАТО. И если тот план, который я предполагаю, и подпишет и Зеленский, и Путин, при содействии там Трампа, еще каких-нибудь лидеров, того же Макрона и так далее, то это будет, ну, в общем-то, победа Путина. То есть, и безусловно, что те патриоты Украины, которые скажут нет этому, ну, то есть они не, окажутся не нужны в Украине. Либо произойдет гражданская война, но если будут войска НАТО стоять, что никаких волнений не произойдет, естественно. В любом случае, любая сейчас внутренняя, так скажем, фронта, так скажем, киевскому правительству, да, она будет восприниматься, ну, как бы, ее подавят. Да, и поэтому, естественно, возникнут беженцы, и Польша уже готовится к принятию другого сорта беженцев. Тех, которые не захотят жить под путинским режимом или не захотят жить в Украине, которая будет уполовинена, так скажем. И вот это вот, собственно, мероприятие, да, ну, это косвенно, опять же, косвенно, я не говорю о том, что это прям вот, чтобы мне там поступила какая-то информация, там, я, значит, ее засчитываю. Нет, это косвенно просто, ну, мне не нравится то, что происходит. Почему? Потому что независимость и суверенитет Бурятии, она в прямом соответствии находилась с
победой Украины на фронтах, то есть к выходу Украины на границе 91 года, отъемом Крыма и так далее. И, видимо, все-таки, ну вот, испугался Путин того, что если он еще там год-два будет продолжать войну, то ресурсы будут исчерпаны, начнется дефицит, Русня начнет значит, превращаться в то, что это было в советское время, да, все прекрасно нацмены помнят, что там происходило, да, и вот единственное, что не дало развалиться, значит, Страшки, это то, что советские власти, коммуняки дали просто пограбить Русне, значит, вот эти общие нажитые богатства, да, и при этом в Бурятии это единственный, похожий регион, в котором бурятам не дали ничего грабануть, за исключением там колхозов, там, совхозов, ну что оттуда можно было изъять-то? Ну что, украсть-то можно было. Воровать надо было другое. Ну и буряты, конечно, все профукали, естественно. Но зато теперь с гордо поднятым хвостом бегают и говорят, что там Анна Зуева права, короче. Даже Балтатарова, господи, какая она прогосударственная, и про это, и тут даже его заметила о том, что ну, такой кринжатины навалить могла, ну, наверное, наверное, только шовинистически настроенный человек, который жил в Бурятии, рядом с бурятами, но при этом за все то время, значит, которое жил бурят, вообще не изучил ни грамма, короче. Так. Сдали Украину, короче, все. Европа, Америка сдали. Будапештский меморандум подтерлись, короче, все. Так что ухилянты вот эти все там, всякие шизофреники там и все прочее, там инвалиды прочие, которые там в Европе сидят, можете сидеть спокойно. Ничего не произойдет, никто вас там обратно запихивать в Украину не будет, короче, не бойтесь, все. Значит, ну, потому что Европе надоело, наверное, финансировать все это дело, короче, потом там 50%. Ну, в открытую уже там в украинских СМИ говорят, что 50% европейской помощи разворовывается, в том числе финансовой. Ну, а о чем это может говорить? О том, что никто не хочет в Украине побеждать, я еще раз говорю. Потому что там какие-то претензии начинают предъявлять, особенно представители национально-освободительных движений и так далее. Что это мы вам? Мол, вы там не подымаетесь. Вот. А я говорю, а на что подыматься-то? С голой задницей, что ли? С голой задницей Путина не победишь. Там надо хотя бы пару-тройку миллионов долларов забросить, короче, туда населению, короче, которое может подняться. Ну, никто же не хочет делиться. Поэтому я и говорю, вот это и не происходит, короче. Почему не поднимаемся? Ну, потому что никто не хочет, чтобы там, значит, где-нибудь в Бурятии, в Якутии и так далее, там поднимались люди. А с голой задницей никто подниматься не собирается. У нас там даже складов нету, которые можно расхитить для того, чтобы вооружиться. О чем вы говорите? Ну, естественно, что враг, он всегда, вот, он не где-то там в окопах там находится и так далее. Враг, он сидит, это политики, это продажные политики. Потому что в один прекрасный момент они воткнут нож в спину. Читаю комментарии, тут что-то хохлоботы на меня, что ли, напали, или что, я что-то не понял. Так, ну, Украину сдают Путину, новый договорняк. Ну да, так и есть, короче. Вот послушайте, как риторика меняется и в СМИ, и в западных СМИ. Это в первую очередь, потому что это понятно, что там в Украине они могут об этом не говорить, вскользь для того, чтобы народ сейчас там снова новый Майдан не устроил, короче, да, вместе с военными, с вооруженными. А европейцы, они не могут вот какие-то тайные там переговоры вести для того, чтобы в своим собственном СМИ что-нибудь не выбрасывать. Ну, Deutsche Welle, например. Ну, я не думаю, что в Deutsche Welle там каждый второй там шпион Путина, короче, и
какие-то посты публикует, исходя из того, что он там получает какие-то, значит, методички там из Кремля там или еще что-то. Нет, ну просто политики по чуть-чуть сливают информацию, эта информация, естественно, анализируется и выходят вот статьи, например, да, в Deutsche Welle. Сейчас посмотрим. Вот, последняя встреча была с этого, как его, чё бы вдруг Трамп заявил, что он едет на открытие Нотр-Дам-де-Пари, да, и значит, и вдруг туда едет Зеленский, тоже вроде как на открытие Нотр-Дам-де-Пари и так далее. И, значит, вот они там между собой там разговаривают, и, значит, Deutsche Welle, вот она публикует сейчас, где он. Сейчас найдем, зачитаю прям. Вот, смотрите, 19 часов назад Трамп требует немедленного прекращения огня в Украине, короче. Там некоторые пишут, что якобы он не хочет с Зеленским встречаться. Так. С администрацией Дональда Трампа война завершится быстрее, заявил Владимир Зеленский в беседе. По его словам, у республиканца есть также обещание избирателям США, короче. Так, нет, это я какой-то другое читал. Так. Сейчас. Бляха, хлоботы набежали, короче, пиздец. Что, теперь уже научились анализировать картинки, что ли, или что? Откуда набежали-то? Так. Так, я не понял, я где этот скачал-то? Сейчас это же было с Твиттера. Короче. Deutsche Welle на русском, короче. Галочка, все стоит. Это твиттерская штука написано. Трамп. Зеленский хочет заключить сделку и прекратить войну. Избранный президент США после встречи с украинским лидером в Париже заявил, что Россия ослаблена войной в Украине, которая никогда не должна была начаться и может продолжаться вечно. По словам Трампа, потери российской армии в ней составили уже 600 тысяч военных убитыми и ранеными. Украина же, утверждает политик, потеряла 400 тысяч военных и гораздо больше мирных жителей. Зеленский и Украина тоже хотели бы заключить сделку и прекратить это безумие, говорится в посте Дональда Трампа в социальной сети Truth Social. Необходимо немедленно прекратить огонь и начать переговоры. Слишком много жизней без нужды унесено, слишком много семей разрушено. И если так пойдет и дальше, то это может перерасти в нечто гораздо большее, гораздо худшее, заявил он.
Накануне Дональд Трамп провел переговоры в трехстороннем формате в Париже с Владимиром Зеленским и президентом Франции Эммануэлем Макроном, короче. Ну все, ну а что, ну как это? Это же сдача в чистом виде. То есть чувак не говорит о том, что нужно Путину вывести войска. Понимаете? То есть прекратить огонь, короче. А что такое прекратить огонь? Это значит сдаться. Это на языке Путина обозначает сдаться. Понимаете? Украина должна сдаться, короче. И эти тоже так решат, потому что все зависит от того, какой приказ выдаст Трамп. Одно бы дело, например, Трамп выдал оккупировать, короче, ввести войска в Украину, НАТО, силами НАТО. Короче, да, вот просто на пограничье, разбомбить там русские войска, которые наступают. Это бы одно дело было. Но если прекратить огонь, ну, а что получится? Что получится? Все, я считаю, что Украину сдают, и поэтому тут говорить о том, что какой-то иной другой вариант будет, это говорит о том, что наши все вот эти вот движения, которые, значит, поддерживали Украину, да, национально-освободительные движения, там, мы же тоже окажемся в этом отношении дискредитированными. То есть мы топились за победу Украины, а тут говорят, ну, сядьте за стола переговоров, короче, за стол переговоров. И все, и привет, и что нам делать? И сейчас по Европе, значит, разъедутся всякие там эти Красикова, начнут всех этих представителей расстреливать, а еще, не дай бог, скажут, говорят, ну вы их там подымали, типа, украинцы, типа, да, ну, которые денежки давали, гуру тому же Украины, отдадут приказ всех ликвидировать. Ну, это поедут здесь эти, значит, там, будут представители национально-освободительных движений ликвидировать, короче. Поэтому в этом выигрыше окажется только всякие там русская оппозиция, которая там, значит, ну вот эти всякие не бутербродные там и так далее. Почему их сейчас вот еще активно-то начали пиарить? А потому что они знали прекрасно, что через полгода будет договорняк. Вот и все, короче. А что, патриотики там, ну, помашут, короче, флагами там и так далее внутри Украины. Что, по ним стрельнут разок, короче. А может и два. Потому что, ну, действительно, не все патриоты там, значит, на нуле, на зеро там, да. Кто-то патриотит где-нибудь здесь, в этом, как его, под посольством Рашки там патриотит, короче, тоже там веколку свою разевает. Ну, полно здесь тоже этих ухилянтов и так далее. То есть им это все будет, их все прекрасно будет устраивать, короче. Потом там денежки, наверное, ну, уже там договорились. Путин уже, видимо, из этих арестованных денег уже с ними попрощался, короче. Ну, говорит, ну, дадите им 600 миллиардов вот этой правобережной, левобережной Украине, короче, или правобережной, какой, я не знаю, как правильно считать, короче. Ну и все, они на восстановление 300 миллиардов спиздят. Ну, как это, в Украине стандарт 50% пиздить, короче, да. Ну и вот. Ну и все довольные будут. И СМИ подключат, и пропагандистов подключат, и Гордона, и там этого Арестовича, и все они будут нахваливать великое решение, короче. Так что я, конечно, может быть сильно пессимистичный, короче, но мне кажется, вот я прям предчувствую, что такой вариант будет, короче, самый такой, самый стрёмный, короче, да. То есть, ну, по той простой причине, что уже некому воевать, я так понимаю, что уже вот этот за 2 года потенциал там, и, значит, и все прочее, ну, желание людей там идти воевать, да, ну пропало. Причем пропало с украинской стороны, а не пропало с русской стороны. Там желающих еще вагон и маленькая тележка, так скажем, стоит. Поэтому тут, как говорится, будут печальные. Ну, поживем, увидим. Сейчас в преддверии, значит, последнего, я думаю, форума свободных народов пост России, который в Вене состоится. Я буду более чем уверен, что он больше проводиться не будет. Ну, поживем, увидим, как говорится. Надеюсь, я ошибаюсь. Так что будем молиться и надеяться, что Украина все-таки выиграет, а наши народы обретут суверенитет и независимость. И помните, вне зависимости от того, что в мире происходит,
Бурятия для бурят, бурятам бурятскую власть и Бурятия от Енисея до Амура. Только так и не иначе.